Привет всем, вы на канале Строительство и другое. Сегодня я покажу, как сделать кораблик. Начали. Вот такую большую или альбомный лист вы можете взять. Я просто маленький взял, маленький хотел сделать. И берем. Вот, подождите, я камеру куда-нибудь поставлю, чтобы вам видно было. Так, видно вам? Вот. Берем, ставим вот так, таким видом. И вот так ставим. Потом мы делаем как шляпку. Смотрите. Так, шляпку мы делаем. Вот так и вот так. Теперь вот так же мы делаем вот такую вот шляпочку. Шапочку так. И сзади вот так же. И вот так, поняли? Потом делаем вот такой вот ромбик. Всем видно? Видно вам? Видно? Потом из ромбика мы делаем вот такой вот квадратик. Ну да, не квадратик, вот такую вот штуку. Сделали с другой стороны тоже вот такую вещь. Даже такая вот получилась. Потом вы делаете, вот смотрите, вот так вы делаете, ой, извините, камера грохнулась. Вот так вы ставите, сделали же еще один, вот так делаете, и все, кораблик ваш готов. Вот такой вот кораблик. Всем пока!